Ну что два, нол, там нол и там нол. Питаем гасим команду «Поделят Аминити», питаем болевальников за счетового руха до наступных зустричей. Ну, наверное, прежде всего с нами сыграла злую шутку это удаление в первом тайме футболиста Подолья. Мы, может, где-то, да, и имели большое преимущество, но как раз это удаление для команды соперника дало дополнительные силы и дополнительную мотивацию. Но, к сожалению, опять же, мы не использовали свои моменты. И как? Результат для нас, это, мягко сказать, очень отрицательный. Я думаю, игра понравилась болельщикам в первую очередь. И я отмечу, конечно. Просто немножко так. Мы работаем сейчас на два фронта. У нас ее 19 сегодня. Пять человек играло полностью игру в 12 часов дня. И вышли сейчас в стартовом составе. Вы же видите, там судороги и все. Вот. Я как тренер доволен самоотдачей. а Вот. В плане содержания игры, конечно, команда Винницы более опытная. Более такая обученная, знаете, у них свои задачи, вот, ну, я командой доволен полностью. Знаете, мы бьемся за каждое очко, независимо с кем мы играем. Мы бьемся, у нас выхода нет, потому что мы должны соблюдать регламент. Вот. Мы не хотим занимать последние места. Вы сами видите, что команда не соответствует. Хотел, чтобы вот более опытные футболисты брали с молодых пример. Они сегодня показали, действительно. Дали бой обученному сопернику, могли еще где-то дожать, могли. Ну, это футбол. им было сложновато играть вот, позиционно. Вот. А потом у нас было удаление, вот и после удаления мы собрались, вот и дали бой во втором тайме мы вышли, вот перестроились, а вот и старались выйти где-то на контратаке поймать их и забить волну. Но... Правда не удалось, но есть ничейный, ничейный результат. Главное, что мы на ноль отыграли. играли. Вот это. Позитивный результат. Я в втором тайме сыграл хорошо, первый чуть нервничал, так как я долго не играл. Вот, вот вышел на удачу, можно сказать. мы день рождения сделали моим подарок.